как будем освобождать оккупированные территории, в частности Крым. Наша точка зрения, эта война не закончится до тех пор, пока последний квадратный сантиметр украинской территории не будет освобожден. Поскольку Россия вообще не хочет обсуждать, мирно обсуждать тему деоккупации Крыма, хотя мы на переговорах в Стамбуле в конце марта даже на такие уступки пошли, что в течение нескольких лет мы брали на себя обязательство не применять силу для освобождения, а просто вести переговоры. Но с Кремля поступило такое вот заявление, что Крым – территория России, они вообще обсуждать не будут. То есть они путь дипломатии по обеспечению территориальной целостности Украины вообще отрицают. А Украина со своей стороны не собирается и не намерена, ни вообще никакое государство не согласится уступать хоть какой-то там кусок своей территории. Кроме того, раздававшийся там в Давосе, там Киссинджер заявлял, что вот, дескать, может быть, что-то надо отдать России, чтобы прекратилась война. Там, или заявление Макрона о том, что вот надо бы сделать так, чтобы Россия не потеряла лицо. Это вызвало резкую такую реакцию в Украине, что потом и сам Киссинджер, и Макрон стали отказываться от своих слов. Но в самом деле это выглядит таким абсурдом. Когда я услышал, что Макрон сказал, что какую-то территорию надо отдать, ну, неужели, думаю, он часть там Франции собрался отдать? Он, оказывается, собрался торговать нашей территорией. Ну, вообще это неприемлемо совершенно. И сейчас это дали понять. Ну, поэтому и разговоры о том, что, может быть, начнутся военные действия.